Обязуюсь честно выполнять обязанности президента Соединенных Штатов. Обязуюсь честно выполнять обязанности во власти, как в недвижимости. Главное место, место и еще раз место. Чем ближе ты к верхушке, тем выше твоя ценность. Столетия спустя, когда люди будут просматривать эту запись, кого они увидят улыбающимся где-то в краешке кадра? Да поможет мне Бог. Поздравляю. Это будет особенный год для нас. Я набросал предложение для стратегии на Ближнем Востоке, но я хотел бы придумать формулировки, которые бы сочились дипломатией. Фрэнк, мы не назначаем тебя госсекретарем. Я знаю, он тебе обещал, но обстановка поменялась. Суть обещаний, Линда, в том, что их выполняют, несмотря на все обстоятельства. Я знала, что ей не стоило доверять. Я и не доверял, я никому не верю. Тогда почему ты не предвидел этого? Уокер только что выдвинул Карла. Его еще не назначили. Я не назову вашего имени, напечатаю все, что скажете, и не буду задавать никаких вопросов. То есть мы говорим о доверии? Что тебе нужно? Твоя абсолютная и неукоснительная преданность. Как скажете. Мы в очень серьезной зоне этики и закона, но я не против. Шерли Барнс из Washington Herald, ссылаясь на источники, близкие к президенту, мы не знаем, откуда утечка. Я покончу с этим. Извините, мистер президент, но я этого не сделаю. Будь готова, Кэти, все будет меняться очень быстро. Ладно, я готова. И понимаешь, как тебе стоит себя вести? Значит, мы больше не вместе? Мы отобьем тебя от стада и будем смотреть, как ты умираешь в одиночестве. Ты обещал мне, что такого не будет. Будет много таких вечеров. Много работы. Мало сна. Я ожидала этого. Кевин Спейси, сделай шаг назад. Посмотри на общую картину. Робин Райт. Так проглатывают китов. Кусочек за кусочком. Карточный домик. Бери и принимай. Добро пожаловать в Вашингтон.